поздороваемся. Всем привет. Руби, будешь здороваться. Привет. Да. Доминик, солнышко. Привет. Всем привет. Всем привет, да. У нас сегодня жара, солнце. Я в очках. Можно вообще-то и снять. Так, наши новости. Ну, что ты там жестикулируешь? Наши новости. Сейчас мы едем в магазин, мне надо пересадить некоторые орхидеи, мне надо купить землю для орхидей, там горшки, ну, в общем, как дюнгер, блин. Дюнгер? Да, вспоминаю. Хотела быстро сказать. Говнушка за цветочек. Удобрения надо для орхидеи еще купить. Робби суфлирует, суфлер. Сиди, да. Нет, навозом мы не будем удобрять орхидеи. Навозом удобряют поля. Так, кстати, здесь в Германии, если навозом поля удобряют, то тут духан такой стоит, что ого. Особенно, когда еще ветерок, да, Робби, окна откроешь в доме, так прям, ух. Аж глаза слезятся. Да, ну тут удобряют хорошо, так по-доброму. Значит, еще заедем мы, дети очень просили, вы видели, в ложе, где мы сидели при свечах на террасе у нас в доме, а дети попросили купить специальное, ну, на немецком называется Feuerstelle, по-русски я даже не знаю, ну, у нас продается в магазине вот специальные такие металлические емкости, чтобы вот костер в них разжигать, ну, типа, такой переносной, типа, костер, да. Вот, заедем, купим, и может быть еще я посмотрю парочку латерн я куплю, чтобы при свечах красиво сидеть. Еще продаются факелы такие специальные, вот их можно в землю, допустим, в саду на террасе поставить, зажечь, и вот они горят все время. Ну, в общем, за покупками едем. Поделимся с вами, что мы купим, покажем обязательно. Ой. Так, еще хочу ответить на парочку вопросов. Значит, мне поступил вопрос интересный. Алена, скажите, у вас большой город Аугсбург? Какое у вас население? И я задумалась. Робби, какое у нас население в Аугсбурге? Wie viele Einwohner haben wir in Augsburg? 300.000. 300.000? Echt? So wenig? Das ist echt wenig. Ja, Augsburg. Nur Augsburg. А, kein Kreis Augsburg. Nein, ohne Kreis. В общем, только город, если считать, да, без пригорода, то 300 тысяч. Mit Kreis, mit Gestofen, Friedberg und Stadtbergen, das gehört auch nicht zu. Also dann 310 oder so ungefähr. Ja, Augsburg 300.000. В общем, население нашего города 300 тысяч жителей. Город небольшой, если сравнить, например, с Краснодаром. Краснодар почти миллион, да, то, ну, Аугсбург это маленький город. Но мы его любим очень. Очень многие из Аугсбурга хотят переехать в Мюнхен. Мы не горим таким желанием, нам очень Аугсбург нравится. Вообще, я когда приехала сюда 22 года назад, вот не сразу Аугсбург понравился, сразу. Я была в Мюнхене и в других городах. Не могу сказать, что у меня было желание переехать. Единственное, мне очень понравился город Гармиш-Партенкирхен. Я ссылочку оставлю под видео, можно посмотреть красивые фотографии этого города. Он такой, горы там, в общем, ну, очень красиво. Мы были как-то с Робби осенью, нам очень понравилось. Вот, и, Робби, музыку выключи, пожалуйста. Вот, и, в общем-то, в других городах, каких я была, ну, не во многих, но я вот была в Мюнхене, в Нюрнберге, еще в других городах. Но Аугсбург, как бы, наш любимый город. Робби родился в Аугсбурге вообще, Доминик родился в Аугсбурге, мы с Региной из Краснодара, но Аугсбург мы полюбили. Конечно, если мы в Краснодар приезжаем, это не сравнить. Вот Робби был в Краснодаре, он говорит, боже, такое движение, везде пробки, это, конечно, невозможно. Ну, и у нас, конечно, пробки тоже бывают, но город маленький, уютненький, хороший. Так, еще вопросы мне поступили. Уехали ли свекры в Словению? Да, уехали. Они уже целый месяц там. И мы прям соскучились, прям скучаем, потому что мы каждое воскресенье традиционно на обед к свекрови, это даже не обсуждается. Свекровь, конечно, в своем элементе, она всегда готовит и первое, и второе, и десерт. Она нас баловала. В общем, они были здесь, то когда они уехали? В апреле? Нет, в мае, Робби, в мае, в конце мая они уехали. Ну да. В общем, в конце мая они уехали, и вот они все это время были здесь. И свекровь нас баловала всякими вкусняшками. Я немного снимала, даже вставлю видео, посмотрите, какие она там делала
пироги, торты со сливками, со взбитыми, рулет, там все на свете. Это я вообще думаю, вот если бы, наверное, она была бы помоложе, да, вот лет, наверное, может быть, на 15 она была бы моложе, я думаю, что она бы открыла бы канал на YouTube вот именно по кулинарии, потому что она очень любит готовить, и у нее все получается вкусно, хотя я не могу сказать, что у нее какие-то такие блюда особые, вроде бы все простое, но все очень вкусно. Я очень многому у нее научилась, очень, особенно вот как делать вот эти все глазурь желейные, там вот это, все вот эти пироги, торты вот эти со сливками взбитыми, все, очень много у нее рецептов я взяла, очень многому научилась. И научилась у нее также делать дрожжевое тесто. Я даже как-то делала рулет из дрожжевого теста, правда, давно, надо еще раз сделать. Вот, делала рулет из дрожжевого теста. Где-то у меня в Одноклассниках в альбоме была фотография, если найду, я вставлю. Вот, я многому у нее научилась, и даже вот готовила я обед сегодня, мы пообедали, Робби сказал, очень вкусно, вот, а на немецком здесь такая пословица есть, если вкусно кто-то что-то приготовил, да, то всегда говорят, я jetzt kannst du heiraten, ну, то есть, ну, можешь теперь замуж выходить, раз научилась готовить, да, так, ну, в виде шутки, конечно, ну, и Робби поел, говорит, jetzt kannst du heiraten, вот, ну, в общем-то, вот такие наши новости. Сейчас мы купим покупки все, потом я вам покажу, если я надеюсь, что мы выберем лампу, купим лампу и купим вот это фойерштеле для костра, чтобы на террасе вечером. Спичка у нас. Ну, по-русски я не знаю, как это называется. Если кто-то знает, напишите, пожалуйста. Я знаю фойерштеле. Я уже объяснила, что это для костра такое металлическое приспособление. Ну, когда купим, я вам покажу. Я надеюсь, что мы купим сегодня. Я вам покажу. Я тоже надеюсь. Вон клубничку собирают на полях. Мы сейчас как раз мимо полей проезжаем. Клубничку собирают. Мы, кстати, задавали еще вопросы по поводу того, как у нас обстоят дела с коронавирусом. Мы смотрим в новостях, как бы никаких утешительных новостей нету, да. Рассказывают про другие страны, что пандемия вся эта развивается и в Америке, и в Южной Америке, и везде. У нас как бы послабление вот последнее время. Мы ходим везде без масок вообще. Маски только если заходишь в магазин, вот именно внутри магазина. Вот. Доминик ходит в школу, но он ходит в школу одну неделю ходит, одну неделю занимается дома. Вот сейчас эту неделю он в школе и в одном только классе, да, Доминик, вы никуда не переходите в другой класс? Нет, мы тоже у нас... Поближе, зайка, подвинься сюда. У нас было еще сегодня техника. Техника была. Техника. И да, завтра ничего не будет. Завтра 10-15. До 10-15 школа. С 8 до... Ну, то есть про 2 сегодня часа. С А пауза у вас есть, когда вы занимаетесь там? немножко, да, там 10 минут, 3 минуты. Ясно. Не знаю, у нас... Ну, в общем, один день 3, один день 4, смотря по урокам, да, сколько часов. Ну, вчера, например, Доминик уже в 11 часов был дома, сегодня 12:30 пришел. Вот у него эту неделю школа. Следующую неделю он будет дома, они будут учиться, значит, ну, писать эти имейлы и в школу, и домашние задания будут отправлять в своей школьной группе через WhatsApp. Вот, поэтому... Пока у нас вот выглядит вот так все. Вроде бы, как говорят, получше стало. В Аугсбурге вообще сказали в новостях, что понизились все эти заболевания. Ну, естественно, передают везде и по телевизору, и в средствах массовой информации, что будьте, конечно, аккуратны, будьте осторожны, соблюдайте гигиену, естественно, все надо дезинфицировать, вот, и, в общем, мы стараемся, ну, пока вот так на данный момент. Вот такие наши новости. Так, уже подъехали к магазину, к цветочному. Все, до следующего включения. Да, Деннер, цветочный магазин это. Почему нам туда надо? Ну, фойерштеле мы же здесь будем покупать, Доминик. Захожу в магазин, я в маске, сразу маску надеваем. Вот, Робби надел маску, да. Доминик, ты тоже надел маску, да, зайка? И Доминик надел маску, конечно. Так. Сейчас переключу камеру. Тоже птички тут у нас. Что там? Какие красивые рыбки. Ну, пойдемте. Вау. Здесь у нас аквариумы есть. Вот такие красивые рыбки.
Да, кто-то покупает для своих аквариумов. А, Видишь, там такие только мушки? ракушки, да, это ракушки специальные, видишь? И еще маленькая, да, рачки маленькие, видишь? Ой, какая рыбка с хвостиком красивым. Посмотри. Скалярия. Мам, что он делает? Смотри, что он делает. Что он делает? Этот. Ты не видишь? А это чистят стекло. Это как, которые ножки тебе тоже чистили, это эти, по-моему, или нет? А вот это тоже рыбка, видишь, сидит? Смотри, Доминик. Она спряталась за камешками. О, боже, я ее не видел. А это стеклышко чистит, да. Это присасывается к стеклу и чистит. Ну пойдем, папа наш ждет, пойдем. Ой, боже, Доминик, посмотри, какая орхидея. О, боже, какая огромная. Это? Да. Ты посмотри, какая огромная. Riecht man da was? Нет, нет, орхидеи не пахнут. Ну, а может быть, какие-то и пахнут. Доминик, а вот смотри, какие. Доминик, посмотри. Они riechen wie? Ну, может быть, какие-то сорта пахнут орхидеи, но я не знаю. Нет, Так. розы вообще-то пахнут. А, розы пахнут, но тоже не все. Они очень красивые. Очень красивые. Мама, Доминик увидел, ой, не надо, зайчонок, будут ручки болеть. и тут и... Мини О, кактусы. этот. Вот это да, какие иголочки. Вот еще кактус. Они очень цветут красиво, у них маленькие цветочки, вот видишь, будут цвести. Ну, это тоже кактус, Да, бы он не такой не такой колючий. Так, ну пойдем удобрение. Это смотреть. колючий. Links. Какая мебель красивая для сада, зонтики. Вон грили стоят для террасы. Робби все хочет газовый гриль купить, да? Вот, нашли камин для улицы. Я думаю, что это, наверное, камин называется. Или как это называется? Вот, видите? Вот что я имела в виду. Вот такие вот штучки специально продаются. Их можно поставить в саду и там, ну, насыпать дрова, поджечь и вот как бы сидеть вечером у костра. А есть вот такие просто, как такая глубокая емкость. Это маленький зайчик. Знаешь, почему я А, внизу там дрова можно сложить. Да, хорошая штучка, удобная, согласна с тобой. Она, знаешь, oben. Так, что тут у нас по цене? Так, есть большие, 129 евро. Вот такие большие. Вот это маленькая. Вот это вот. Я бы маленькая. Ее переносить неудобно, Доминик. Понимаешь, с места на место. Вот я думаю, что вот это была бы самое лучшее переносить. Это? Да, вот это переносить. За ручки взял и перенес. Да, Руби, или нет? Ja, wenn es nicht brennt. 75 Euro. Понимаю, вот это вот. Wenn nicht brennt. Я понимаю, поставила и все в другое 75 место. Euro. Вот это маленькая, да? Да, это я 60 oder so. Oh, 60 dann. Ja, 65 oder so, ja. Ее передвигать неудобно. Die ist nicht Понимаешь? wette, die ist übertrieben. Die ist, ja, 300 Euro. Also klar, dass sie so überteuert. Ну да, потому что здесь стекло, и она такая, видишь, Она echt modern большая. такая. Ага. Так, ну подумаем, сейчас посмотрим. Вот, кстати, факелы, за которые я говорила. Это факел, сюда вот крышка, да, здесь фитиль стоит, можно налить керосин и, ну или другую какую-то, горючее какое-то другое, и вот это вот внизу вставляется мам? в землю, это факелы, и вечером вот горит. Это. Давайте посмотрим. Вот закручивается, вот эта крышка надевается, закручивается. Вот стальные есть, они разные, конечно, факелы есть. Вот. Ну и тут же сразу продаются, пожалуйста, фужеры для шампанского. Мам, давай. Это у нас вот смешано, все продается в цветочном магазине и как бы зоомагазин, да? Здесь вот такие вот хомячки, мышки. Что? Хорошенькие, маленькие, что? Иди ко мне. Птички, увидел птичек? Где птички? Ой, попугайчики волнистые. Нельзя заходить, да, написано. Попугайчики какие красавцы. Мы когда в Краснодаре жили, у нас с мамой был попугайчик. Да, у нас был попугайчик Кеша. Такой был зелененький, желтенький попугайчик.
разговаривал. Больше никого нет. Здесь должны быть кролики, кроликов нет. Вот только мышки. Вот ты спрятался. Вот там один спит, маленький. Что такое? Лазает там. Мам, иди ко мне. Вон мышка. Ах ты мышка. Смотри, Доминик, мышка. Беленький мышонок маленький, да? Да? А? Ой, желтые Augen такой. Да, это белые мышки, у них всегда красные глазки. Боже, как он выглядит. Снупика сюда, да? Сейчас он бы быстро поймал на мышку. Ой, глянь, глянь, зарывается в песочке, играется. Классно. Ой, и мордочка вся в песке. Зарылся, да? Робби уже на кассе платит. Пока мы тут мышек смотрели, да птичек смотрели. Все. Сейчас покажу, что купили. Вот, вышли из магазина. Сейчас хочу вам показать, как красиво, когда в магазин мы заходим. Здесь вот такие цветы, пальмы. Я вот хочу пальму тоже купить обязательно. Когда терраса будет готова, обязательно куплю пальму. Они разные есть. Здесь такие маленькие, там побольше. Здесь совсем уже большие. Там вон еще другие пальмы внутри магазина. Ой, отсвечивает, не видно. Вот. Вот, видите, какая тоже красивая. Здесь кактусы. Так, Робби уже побежал к машине. Все, уже хотела показать, что купили. Ну ладно, уже потом покажу все вместе. Так, кстати, для костра вот эту вот штучку не купили мы камин, чтобы на улице зажигать костер. Потому что здесь не понравилось нам, какие-то такие непонятные были и дороговато, 120-130 евро. Не очень-то. А вон, посмотрите, на поле клубничку собирают. Вот это вот поля, когда Таня и Леша Одинцовы приезжали к нам в гости, мы вот как раз сюда приезжали и здесь собирали клубничку. Вон сколько машин стоит, люди ходят, там собирают. Надо и нам на выходных приехать. Сейчас едем в другой магазин, Глобус называется. Сейчас посмотрим еще здесь, это Фойерштеле. Может быть, здесь что-то посмотрим, найдем. Ja, was finden das denen so ein paar Sachen nicht, die Там где-нибудь. Max, aber ich weiß nicht, warum die so wenige Sachen Aurelius, der Bau, denen aber doch nicht viel. Das einzige, wo ist Bauhaus in Lehausen groß. Hier Globus. Globus, Gott sei Dank haben wir ja Globus hier, verstehst du? Сейчас мы приехали в Глобус, это магазин побольше. Сейчас посмотрим, что здесь, какие здесь цены. Вот что я стою на улице и в маске разговариваю. Уже привычка, да, Доминик? Ты тоже маску пока сними. Ой, сладкий мой, хорошенький. Уже так вырос. Говорит, то я на него так смотрела. Теперь он говорит, мама, скоро я буду на тебя вот так смотреть. Так, Робби уже нас ждет. Все, пойдем, Доминик, побежали. Не сутулься, котенок. Ходи. Ох, какой ровный мальчик, красивый, стройный. Алло. Вот сюда приехали, здесь то же самое за 44 евро, а там было за 80. Берем. Смотрим, какие лампочки есть. Выбор, конечно, огромный. Сейчас что-нибудь выберем здесь. Еще у нас хорошие новости в связи с коронавирусом. Я забыла, кстати, об этом сказать. Робби сказал, что по телевизору объявили, что у нас на полгода будет снижение подоходного налога. Будет как при Шрёдере, у нас было 16% подоходный налог, а потом, когда Меркель пришла к власти, значит, она подняла подоходный налог на 19%. До 19%, извиняюсь. И теперь хотят опять снизить на 16%, вот, чтобы, ну, повысить покупную способность населения и все остальное. Вот. И что еще? Еще подняли детские пособия. Киндергельд я получаю на Доминика в месяц 200 евро. Теперь 3 месяца. Вот почему-то непонятно. Подоходный налог на полгода, а детские только на 3 месяца. И, в общем, теперь я буду получать 3 месяца 300 евро. То есть на 100 евро больше. Июль, август, сентябрь. Вот 3 месяца.
Так что вот еще, что я вспомнила вот в связи с коронавирусом, что Робби вышел на работу. Робби работает все дни в неделю, кроме одного дня. В пятницу не работает, в пятницу предприятие закрыто. То есть как бы сокращенный рабочий день, сокращенная неделя точнее. Каждую неделю, да, Робби? Что? Ну, в пятницу не работаешь. Können wir Marshmallows Да? kaufen? Да. Вот такие новости. Rewe, weißt du, was ich wo kaufen kannst? Парагваю, привет! У нас тоже продается маленький кумкватик. Да, мама, помнишь, как мы хохотали своего кумкватика? Вот так он выглядит, кумкват. Можно купить и высадить у себя в саду, на террасе. Вот наши покупки. Сегодня костру быть. Купили большие вот дерева, маленькие Маленькие две. купили, да, 2. Я купила еще солярную лампу, ну как от солнца заряжается. Купили мы для костра и лампочку. И еще купила мороженка. Вы такое видели? У нас такое продается. Мороженое, как сделано в виде конфет. Вот Доминик Орео себе взял. Давай открывай. Давай, открывай. Ой, Вот такой тебе пряник, да, Орео? Печенька. подождите. Ой, Печенька. посмотрите. Вкусняшка. Всем приятного аппетита, кто мороженку кушает. Это для Робби Милка. Такое мороженое в шоколаде. А я себе вот это взяла. Доминик, а ты не хочешь вот это выбросить, Зая? Давай, мой хороший. Все, закрываем. Вот такие наши покупки. Приехали в магазин. Доминик хочет купить колбаску. Ты сказал, мама, ну как же так, да? Будет костер и костер без колбаски. Значит, будет сегодня костер и колбаска. Ну, давай, идем. Да. На море, да? Море. Nur vom Moorrivier, weißt du, das ist offen. Эх, где же наше море? Ну, я надеюсь, что мы поедем в августе в Словению на море. Так, идем за колбаской. Все, Доминик купил колбаску. Доволен? Очень. Ну все, сегодня у Они нас будет колбаска. выглядят- Так, несем покупки домой. Так, наши покупки хочу показать. Вот я купила землю для орхидей. Это немножко. Здесь у меня 5 литров. Я заплатила, по-моему, 5,5 евро. Потом купила вот такие 3 белых горшка. У меня есть бежевые. Я хочу поменять белый и бежевый один поставить, чтобы через один стояли. Потом один горшок 4,25 или 4,50. Не помню точно. Потом вот такие удобрения покупаю. Они мне очень нравятся. Я в прошлый раз пробовала, когда орхидеи пересаживала. У меня даже видео есть на канале. Плейлист «Мои орхидеи», можете посмотреть. И вот это удобрение я оставила. Здесь вот носик такой, его обламывать нужно. И потом вот так вот под углом 45 градусов ставить в орхидею. Вот пересажу, буду вот этим удобрением удобрять. Одна капсула стоит евро 20. Теперь Доминик купил колбаски, по-моему, 2,25 мы заплатили. И еще я купила вот такую соляр латерны. Ну, соляр это значит от солнца заряжается. Вот, для террасы. Сейчас покажу, значит, что мы купили еще для террасы. Купили дрова для костра сегодня. Значит, вот большое здесь, значит, здесь цена 6,99, ну, то есть 7 евро. И маленькие вот такие 4,99 и еще один за 4,99. Два взяли вот такие. Так, теперь вот Фойерштеле. Взяли мы его, мы купили. Другого мы не нашли, взяли, но в другом магазине. Там, где был первый магазин, я показывала, точно такая же, один в один, стоила 70, по-моему, 5 евро. В другой магазин мы заехали в Глобусе и взяли это за 44 евро. И купили лампочку. Так, ну вот, здесь все написано. Вот так выглядит лампа. Вот такая лампа. Вот плоская и сенсор здесь. За лампу мы заплатили 100 евро. Лампа будет вот здесь. Лампа будет вот здесь. Вот где кабель. Вот я показывала в прошлый раз. Вот лампочку сюда будем вешать. Робби хотел с камерой, но мы посмотрели там с камерой. Что-то нам не понравилось. В следующий раз будем отдельно камеру брать. А для другого входа, с другой стороны, уже будем смотреть вместе, чтобы была лампочка вместе с камерой. Вот такие наши покупки сегодня. Ну и сегодня будет у нас костер. Региночка. Да, как всегда, кто же помогает? Да, шуршит прям тут у меня. Ой-ой-ой. Все знают. Он решила Я подоконник помыть. Маме помогать, да, доченька? Да, мама помогает. Махни ручкой, котенок. Всем привет. Привет. Сейчас Регинка помоет подоконник. Мы вот здесь все вынесли. Я еще подсвечники вынесла, свечи, которые у нас были. Сейчас сюда еще поставлю свечи.
Вот вечером. Покажем вам потом результат. Да, покажем результат. Здесь уже Регинка все убрала, плед приготовила для вечера, дрова сюда сложила. В общем, прибирается. Сейчас приберем и потом, что еще, Региш, ты сказала? Надо это... Постелить здесь красиво. да, стаканчики поставить, вино. Коктейльчики, вино, да. Угу. Регинка уже все приготовила, ну все. Развлекаемся сегодня. Что, дочь, по полной программе, да, у нас партия сегодня? А по-другому никак. Вот, красоту навела. Все прибрала. Все поставила, приготовила. Красота, красота. Здесь, ой, свечи тут поставила. Вау, вау, вау. И еще большую принесла. Ну дает, молодец. И пледики уже приготовила. О, еще одну поставила. Так что ж ее на солнце поставила? Она сейчас растает, Регишка. Ладно, надо прибрать ее. Ну, в общем, сегодня у нас по полной программе вечерок будет. Робби салатик делает. Чок, Только не давайте плачь. плачьте все. Плачьте все, ты только не плачь, главное, Робби, ладно? Он у нас так вкусно делает салаты, вот без прикола сейчас, я всерьез говорю, Робби так вкусно делает салаты. Борщ салату делает, ну салат, ну типа как оливье, только без майонеза и без картошки, салат с и колбаской, без яйца. да. И вообще Там вообще что-нибудь в салате останется? томатный салат он всегда у нас прекрасно делает, нудель салат, ну с макаронами, ну немцы как бы кушают холодные макароны. салаты, да, у меня Да. есть рецепты на канале, да. Да, и очень-очень хорошо у него вот этот, я не знаю, вкус, он так чувствует хорошо. Да, у него Насчет хорошо масла, получается. там уксус, соль, перец, он так хорошо это делает. Но ему не нравится, если ему хвалят. Не любят, когда его хвалят. Региночка уже отдыхает, она зажгла здесь свечи уже. Ой, солнышко на тебя еще попадает. Что пьем? Шардоне? Шардоне, да. Робин бутылку пива свою поставила. Регинка свечки зажгла здесь. Уже свечки горят. Ну, конечно, когда будет темно, тогда будет хорошо видно, красиво будет. В свитерке красавица, загорелая, красотка. Здесь тоже свечки включила, горят. Вот немножечко потемнеет, тогда будем зажигать костер. Я тружусь, отвечаю на ваши комментарии. Параллельно вяжу крючковый процесс, свою маечку. Ну, в общем, мы отдыхаем. Та-да-да-да-да-да. Робби зажигает. Ага, все, теперь у нас будет костер. О, warte, ich muss Классно. О, вон там еще свечки у нас стоят, не сняла, забыла. Du musst sowieso warten, bis es brennt. Richtig. Das ist mir schon früher. Ach, okay, ist egal. Регинка, ты для Инстаграма снимаешь? Ist abends noch jung. Ja, bis 11. Oder? Oder? Bonnerli. Ух ты! Классно! Ага. Ой, клубочек мой. Ой, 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 ой. Все. Все, грилим. Вот, грилим, да, и вяжем. Доминик жарит сосисочку себе. Ух ты, Не стрельба прифах, началась. Скоро будет готово, да, Доминик? Скоро, да. Скоро, да? Best. Будет очень вкусно, 100%, да? Könntest du immer lassen. da. Auslassen Всем kannst захотелось колбаски. Все жарят колбаски und dann im теперь. Winter abbauen. Ja, Mama, тогда бери. Что, все, да? Weißt du, es tropft wieder drauf, weißt du? Профессор, ты все знаешь, да? Профессор Да. наш, Роберт Фердинандович. Da oben. Колбаска. Вон пиво Liebe сидит. Powerbank. Леша, узнаешь свою кружку? А? Wo ist Powerbank? Ну, Роберт, ну поверни другой стороной. Mama, где Powerbank? Ну, там у меня в органайзере лежит. Oh, Mann. Ну подними, а то что там твои ноги снимают. Не то. Да, и с другой стороны. Нет, что то. Вот, что тут у нас? Wann war das? Vor 2 Jahren. Да. 2018 год, vor майстершафт 2 я. Jahren. Вельтмайстершафт была, футбол. Леша, самая любимая эта кружка у Роби. Смотрю Марию, езжу, вдохновляюсь. Какая у нас уютная обстановочка, смотрите. Как у нас уютненько, как у нас красиво. Прелесть. Прелесть какая, а? Сколько свечей. Prost. Прост, да, прост, Робби, прост.
Огонек горит, классно, отдыхаем, сидим. Как красиво. Как хорошо огонек горит. Домик тут веточки понасобирал. Переносим ко мне поближе. У нас почти 10 часов вечера. И посмотрите еще, как светло. Какое небо еще светлое. Еще так светло на улице. Все видно. Все видно. Очень светло. Вот смотрите. Вот так светло у нас. Вон луна. Ну, а у нас, конечно, здесь светло еще и от костра. О, но здесь уже немножечко потемнее у нас на террасе. Но зато вон сколько огней у нас горит. И вот самый главный огонь. Как красиво, это так здорово. Да. Сидим, Роби, что ты там смотришь? И баскетбол. А, Испанская лига. Баскетбол смотришь. Финал. Финал. Ага. Muss mal wieder was besorgen. Ага, Доминик тут обрывает дрова у нас. И Снупи тут нас охраняет. Без него ж никак. Все, я уже вязать не могу. Уже мне темно для вязания. Просто смотрю YouTube и смотрю на огонь.